Добрый вечер, уважаемые, то есть добрый день, уважаемые подписчики. Мы тут решили, считай, продать овечку свою. И решили, а почему бы не осчастливить нового владельца машины, не поставить ему все новое. Все новое. Модуль новый. Модуль новый. Зимнюю резину новую. Аккумулятор новый. Все стоечки новые, все новое нахер. Все новое. Только бачок новый, но сделан. Но зато мы его сделали, запилили. Слесили. Сейчас вот мы на бье ставим. Yeah. Вот, типа аккумулятор вайпер. Хер знает, как он его поведет, все равно мне на нем не кататься. Но ну, ну, вроде как должен заводиться нормально. Yeah, yeah. Проблема была вот в чем. В один прекрасный вечер выхожу я а в такси, значит, ебать. <laughs> Пытаюсь завести машину, машины не заводится. И заводится очень плохо. Я такой думаю, что за херня, думаю, стартер сдох. Копался я, значит, на форуме, все пишут, у тебя одноразовый аккумулятор, который нафиг надо скидывать, блять, он у тебя сдох. Ну я такой думаю, может это все пиздешь, Попро попробую его зарядить. Поставил, значит, я себе его на зарядку дому дома. Он зарядился и разрядился же в этот же день нахуй вечером, блядь. Аккумулятор был конченый. И мы решили не один конченый аккумулятор заменить за вторым конченым аккумулятором. На более новый. Хер знает, как этот аккумулятор себя поведет. Но он был куплен по дешман за 2700. Но старые сдали за пятихатку. Да, за пятихатку сдали, потому что нахер не нужно никому, мне кажется. Что... Прям в этом же магазине сдали. Да. Магазин, кстати, называется автозапчасти вход, блядь. Это типа рынок Типа рынок Вот мы это все дело устанавливаем Вот в этой машинке у нас стоит Сраный, блять, икотек Ну, в смысле, он не сраный, он хороший Мотор на самом деле не особо много жрет Не перегревается Особо мозги не ебет Как фордовские моторы, дуратек, блядь. Ну, потому что Дуротек, здесь же икотек, все экономично Псевдо Вот и в этой машинке у нас А, а зачем паспорт нужен для него? А, руковод. Руководство пользуется. Чтобы ты его куда-нибудь в задницу не засунул, допустим, или там не использовал в качестве аккумулятора для. На стартер ав... автомобильный аккумулятор производства тупо. Интересно, Мы никак ну, умные, не будем читать. Готово, погнали. Готово, да? Сейчас мы заведем это дерьмо. Интересно, заведется. С этого с полукруса срочника нет. Да, точно сейчас. я завет... Так, это у нас Шевроле авиа. Вот ключики. Заветный ключ. Мы его так таки вставляем. Вот так. Опа. Оп-оп. Оп-оп. И. Может, он не заряженный, что-то как -то... тоже тухло завелось, да? Может, это стартер ебаный, блять. Или генератор? Может стартер. Ну, еще раз попробуем. Сейчас будем проверять это дерьмо на. Ну. Айда посмотрим, заряжено у тебя или нет. Съездим тебе домой, поставим заряд. Ну, ну, нормально. Нормально завел. Все, блять. Мы решили одну нахуй проблему. С ебучим аккумулятором. Теперь решаем другую проблему. Стойка у нас одна колбасит, блядь. Так как. Давайте я сейчас переверну эту всю видяшку. Сейчас.